привет! И с вами снова я, Хаски ТВ. Сегодня мы поговорим о том, почему не стоит заводить собаку, по каким причинам этого не стоит делать. У меня, например, есть условия для того, чтобы заводить собаку крупной породы. Ну, а есть такие причины, по которым нельзя заводить собаку, невозможно заводить собаку, особенно крупную, да, есть такие ситуации. И сегодня я вам расскажу. Ну, начнем с того, что есть такие ситуации, когда точно собаку заводить не стоит, в любом случае. Особенно у родителей находится много претензий. Типа того, что будешь за ней ухаживать, там, будешь за ней убирать, будешь с ней гулять, да? Потом собака это большая трата времени, потом большая трата денег, соответственно. И большая ответственность. Я думаю, вы уже все это понимаете. Почему не стоит заводить собаку? Ну, если у вас маленькая квартира, у меня свой дом, да, то есть частный дом, и у меня есть возможность заводить большую собаку, крупную породу, ну, как хаски, немецкая овчарка там, ну и так далее. Потом, если у вас ремонт в доме, ну согласитесь, ремонт в доме это не самое лучшее время для того, чтобы завести собаку. Или просто питомца, там, кошку, собачку, неважно. Потом, ну, если у вас какие-то финансовые проблемы, типа много кредитов или, в принципе, мало денег, то тоже не стоит заводить собаку. Даже если у вас такая собака, за которой особо уход не требуется. Я думаю, что за каждой собакой нужен хороший уход. Потом надо самому себе поклясться, что вы будете ухаживать за собакой, то есть все делать, там, убирать за ней, ну, как я уже перечислила. А то вот чаще всего, когда дети просят, например, собачку, кошечку, им родители покупают эту собачку, кошечку, и там через месяц дети поиграются с ней, поиграются и бросят, и все ложится на плечи родителей. Ну, я думаю, вы все согласны, что такое бывает. Да. И чаще всего, в 90% случаев. Потом давайте поговорим о каких породах еще. Ну, то есть, какая порода, кроме хаски? Ну, я советую немецкую овчарку еще, потому что собака достаточно умная, интеллекта у нее хватает. Джек Рассел Терьер тоже неплохой вариант. Шпиц. Ну, в общем-то, все собаки хороши по-своему. Кошки тоже. У меня, например, сейчас на данный момент 3 кошки. И они очень умные и хорошие. Поэтому вы можете завести не собаку, а кошку. Ну, а если у вас много питомцев, не знаю, просто заботьтесь о них. Потому что я считаю, что и собачка, и кошечка это все хорошо. И даже не надо сравнивать, кто лучше, там собачка или кошечка. Все очень хорошие. То есть, да, если вы сейчас смотрите мой канал, то наверняка вы любите питомцев. Потому что я больше всего рассказываю о питомцах. И еще я удалила половину видео своего канала. Это очень неожиданно, но все же я это сделала. Потому что контент у меня все-таки немножко выдуманный. Потом я постараюсь смонтировать это видео первый раз. Да-да-да, первый раз. Ну, вот сегодня мы поговорили о таких частых причинах, по которых не стоит заводить питомца, собаку или кошечку. Ну а с вами была я, Анастасия Хаска. И до Нового года пока что не будет видео. Ну да, не будет. Ну ладно, всем пока.